Кошка храпит. Нормально ли это? Большинство хозяев кошек могло замечать, как котейка храпит. Но нормально ли это? Но перед началом подписывайся на канал, тут много всего интересного. Кошка может храпеть по вполне безобидным причинам, но бывают состояния, которые опасны для здоровья. В некоторых случаях храп может сигнализировать о заболеваниях дыхательных путей и сердечно-сосудистой системы. Если кошка храпит только когда спит и нет никаких других симптомов, то скорее всего с ней все хорошо. А вот если наблюдается снижение активности или другие симптомы, стоит обратиться к ветеринару.